Привет, дорогой друг! Ты попал на канал Березки, меня зовут Алина. Не знаю, залетел ты ко мне в первый раз или смотришь мои видео постоянно, но я буду очень признательна, если ты подпишешься на канал. Но чтобы быть в курсе всех предстоящих трансляций, переходи в наш телеграм-канал. А если ты хочешь вместе с нами смотреть сериалы, фильмы и многое другое, переходи в наш Дискорд. И самое главное, если у тебя есть что-то интересное, что можно послушать или посмотреть, переходи по ссылочкам в описании. Да, и чуть не забыла. После просмотра этого ролика не забудь оставить комментарий. Приятного просмотра! Ха-ха. Надо быть немного серьезнее. Мы ведь все-таки... Конец. Алкоголик из Москвы, казахский фьючер. Из мафага. Бомбы флекс на хэк, скинул ссылочек на битах. Я романтик, я останусь пеп на твоих губах. Сызл бич, как канцелярский нос, и словно кто-то новый вытирал слез и щеки, но случайно стер и брови. В этой бэй много влаги, я вижу твой плотный магин. В интернете столько грязи, словно бизи едет в баги. Бой стартанул с паром, но сейчас это хоу джампен. Выпил с ники полпара, кола текст и мочалка. Меня на выбор нет, гэнг, здесь закрыта запись. Разных слов всегда при мне, бо I'm walking with them, я позвол. Не ищи фидбэк, где поднят вверх мой средний палец. Не позволю спать игре, ее будет мой средний палец. Ники! Я бегу на топ, мой аватар твоя икона. Нигеры дабят как дебилы, но и мы не без прикола. Мне не до ваших рэп-игрушек, у меня техасский холдем. Эта вечер оставляет меня в себя, блять, я в роли тампона. Минимализм это наша беда, мы минимум шварим по полной. Провели 5 суток в запое, на 6-й мы в альбоме. Про меня сложат легенды потом, но пока вы не готовы. Мы с Антоном ловим страгл, это, блять, событие года. Батлы, лайны, капы, что заняли стол сбитый. Тайминг Мерседес намотанный на стол. Мы не знаем, когда наконец вспомним про сон. Но пока поток из строк, это тотальный пиздос. Комментатор, выкинь нахуй клаву и купи мозги. Дебил пиздит за стиль, но никогда сам не МС. Мы от пизды за сутки написали лайнов на альбом. Ты этого не смог за год, и мол, не будем о больном. Я просыпаюсь у Бизи на хате с притчей а-ля Weekend. Ты недоволен, за твой рэп не платят, блять, да ты его выкинь. Позавчера мы тусили на баре, как ебанутые фрики. А сегодня уже сутки в бузе, Дэйма Гарра Геррит. Ники, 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 заебал храпеть, Ники. Мы как-то прожили неделю, помню только коньяки. А ты прикинь, дец, если б ты тут жил всегда неплохо. Но все время ушло бы на то, чтобы попытаться не подохнуть. Ну ты шаришь, он прям похуй. Я читаю про коньяк чаще, чем фьючера мочей. На моем районе 100 пудов не тусы круче, чем у меня дома. Литры вискаря и колы на полу лежит. Мой комнат, и он в коме, но мы не вызовем врачей. Его звезда сегодня не должна потухнуть, пока мы чесим, миксим, леним и сипим этот булшит. Кто-то выпил половину, кто-то больше мамига в Перми. Всего пару часов он уже ужин. Хотя даже не кушал, где твой хомбой? Где ты сам бой? I be dabbing like a fool. Папин, папин, папин. Свои новые роли, незнакомый номер. Нахуй вижу только капы, капы, капы. Как ты, парень? Где мой хомбой? Где мой хомбой? Где мой хомбой? Крайми спик, you got body. Ты не мешал, но на такой шаг мой скилл мне пойти позволяет. Пойти позволяет. Айо, фокбой, say some. Айо, фокбой, say some. Ее спон мой team song. Шпилим рэп как в Xbox. Ее джойстик hanging in my draw. Я так пытался написать фит с Ники, но тут снова вышел сайфер. Это мой подход, это прекрасный способ написать альбом. Я не напрягаюсь, тупо засейвил весь свой флоу в iPhone. I'm like, woo! 40 градусов, сука. Это дикий драм-мастер. Салют Bumble Busy, Ники Эл. Москва, Пермь. Делаем вещи entertainment. Пристегни своего пьяного друга и расстегни своей пьяной подруги. Это любимый МС твоей тёлочки. Плесни еще и сделай погромче. Блин, прикиньте, как лох, у меня озарение пришло. Это называется все, надо совкупляться. Я, блин, я только сейчас, когда он проговорил в конце, типа, Bumble Busy. Я такая, чё? А почему я Кизару слушала? Начинала слушать. И книга у меня еще про Кизару в начале, когда... Просто прикиньте, вообще я лох. Уровень зашкаливания. Лоховства. Я еще в начале, когда трек включил, думаю, блин, он же еще книгу написал. Камон, все, кто-то вышел из чата. Ух, ну блин, вообще по красоте, по красоте. Ну, мы, во-первых, как бы знаем, да, отвыкли от Бизи, но он умеет делать, навалить. Причем тут надо, причем тут вообще. И что еще хочу заметить, вот когда слушаешь такие работы, у тебя просто, мне кажется, в момент перенасыщения в мозге, как все происходит этими вот этими новыми словечками. Не сказать, что прям тошнит, но
После этого поедем. Вопросик надо будет обкашлять. Обкашлять. Нормально, вопросик обкашлять. Сегодня в День народного единства я хотел бы искренне извиниться перед китайцами. Тебе не помог по урбэнклуке, хоть по кепотек, ты будто эпотенк. Ты думал, методмен оставал бутэнк? Я думал, ММА это play-in day. Боливейской трэп, это фас русрэп. Мы подвесим на крюке, ты базарил сам как с крюкен. Рикано на деле тебе выра крутят мой ганг в руле. Чё за ауе, ж тебе прыгать в окоп, у тебя там прокисло очко. Я буду бэктовать на твой ком-то лохов, чёрт. Мы тебя докидали кончой, а ты выглядишь так, будто покел под бичом. Осадись под табак, монофикс, как кого убить? Этих это без заверить, вреведи ход, вырыбовать силу бак. Срубит под корень, эти дети кавкают, как псины рэперы. Вырядились пластины рэм, как справимся с ними? Будем взрывать, как головушки в Сирии. Покажите нам МС, я так и не видел по сей день усилий. Эти фермеры базарят, как в Сирии. И текста меня мозолят так сильно, что ебаный Василий. Где потом услышали, чтоб так мастерили в России, мы рушим Бастилии. Тысячи толстые говорят об этом волчьи тупо. У нас с твоей олджи группой дружба не заведется, будто точки куда. Ты не нужен Грайму, как Юки Дрю олджи Будда. Кровь их будет нам, где твой пацан есть. На плейсен, не знать, что значит без нас. Сбрейся, мы сорвем бомбы, не реждам. Здесь дядь, у тебя лопнет промежность. Не заманись, свой нрав, ты не Батман. Мы ворвались с разбега, твой манте. Мразь, подобись, ваш рэп, скинем брак я. Он догонит соперник, не брак вам. Угомони, свой нрав, ты не Батман. Мы ворвались с разбега, твой манте. Мразь, подобись, ваш рэп, скинем брак я. Он догонит соперник, не брак я. Он догонит соперник, не брак. Он догонит соперник, не брак я. Он догонит соперник, не брак. Он догонит соперник, не брак я. Он догонит соперник, не брак. Любим. Вот это по красотище. Ну, кстати, хочу сказать, чувак-то, вот этот Райбакс, наверное, да, вообще не уступает. Прям такой тупит. Понятно, что, типа, рэпчик-то... Ну, блин, не-не-не, мощно. На одном уровне, мне кажется. Я думала, сначала рэпчик чуть перетянет на себя одеялко. Ну, по настроению, по мощности, да, как он имеет. Нормально, прям так. Прям взяли прям жестко, да, так с ноготками за яичко и прям начали его ловить. Бэтловик? Блин, ну классно вообще. Меня вербуют картели, но я меняю стили как Нео. Так повелось, что я именно тот чувак, кто пинал тебя на переменах. Ставлю рекорды по эффектам, ставлю рекорды под эффектом. Если гореть, то под инферно, с толстыми жопами под пледом. Мне так похуй, что меня не будет в твоем плейлисте. Что тебе ебут другие за респект, за фейм, за контент, за хейт, за копейки. Не до план Б, за каждый гадем, за деликатес. В виде костей поведешься, будешь хрустеть. Не приходи на мой концерт, там будут трупы твоих друзей. Я буду грубым, но не сы, мне же выебать рэп. Это будто твои суки, да потопные, будешь ждать пизды. Я наваливаю так, будто
Просто меня малолетним попытали дядя Оникс и Дапсы. Меня варили в котле, вот Тенги топтал, Биг Бан стрелял, тупак рвал. Так тайно пиздил МД, так что до сих пор в моем сердце только no love. Ты не понимаешь меня, я таки мудак, я не палю куда попало, питаю свой азарт. Я не пытаюсь угодить, это неправильно, не дорого, мне похуй на тенденции, я вырос на глаза. О, я буду тешиться как бог, на бите два капитана залетели на борт. Во мне ни капли сожаления, за каждый мой оборот, за каждый флип, каждый бал забитый на годы вперед. Это игра, как ебаный путь для кого-то больше. Я буду с ней ебаться, покуда в нее не кончу. К Олимпу далеко, если ты ей не озабочен. Игра тебя захочет, когда ты ее захочешь. Эти пацаны хотят быть похожими на нас. Постоянно вылетая на битах, это не то, чтобы все делали музыку, да не так, а просто мы разогнались, и нас уже не догнать. Твой мир не место таким, как мы. Мой стиль жизни слишком дикий для твоих родных. Язык чистый, грязный сленг, он затемнит мотив. А ты косишься, на пизде, кто сотворил таких. А то, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. Она тянет мою шляпу, как Айкос. Не было далеко до полотенца, потому актеры это в профиле фанфас. И ты ступичек, триста театра, топ-модель или фанатка. Студентка, переводчик, хостес, менеджер отеля либо банка. Меня хватит на столько же дырок, сколько есть в сердце. У них нет интереса к чувствам, есть интерес в сексе. Они видят мой рэп, это тур, щелк, похуй дальше. Не вздумай накапать слюной, но мы новый ТН. Когда диджей меняет трек на твой, бегу с танцпола. Еду с клуба, мимо дома старой, трахаюсь в такси с новой. Тебе чё правда не нравится флоу, здесь смысла мало. Ну тогда я нахуй собью тебе своей струей, как волос писсуара. Твой мир не место таким, как мы. Мой стиль жизни слишком дикий для твоих родных. Язык чистый, грязный сленг, он затемнит мотив. А ты косишься, на пизде, кто сотворил таких. А то, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. То, кем хочет стать твой сын, и ты не в силах помешать. Ох, вот это, конечно, навалили, полны трусы, блин. Грязище понакидали просто, прям напихали. Все, блин, слушайте, вот слушая такое, вот как ты правильно на меня еще написал, вот это я называю, вот теперь, вот здесь, вот на фоне, вот живым примером, так и все четко понятно, что такое флоу. Тут прям, блин. Они мощные, они просто вообще, они какие-то базуки. Не руки базуки, а просто легендарите, блин, оба. Тут, конечно, ну вот, да, тут такая вот, такое мясище, грязище, что, ну, как бы, вянут уши однозначно, то есть, ну, без привычки особо, даже с привычкой тут такой, ай, блин, грязные, шалуны такие, да? Ну, красавцы, красавцы. Так что за подгон такой, спасибо. Да, потому что, во-первых, Бамблбизи мы вообще давно уже слушали. Ой, слушайте, подсела я как... Не то, что подсела. Посмотрели мы почти все части трансформеров. И там Бамбл и все такие. Вот. Так что... Бамблбизи, просто звучно. Красавчик, красавчик. Я говорю, я помню какой-то клип, такой, не сам клип помню, да, а вот как он там раскрылся, какой-то трек, мы один из первых, по-моему, его посмотрели. Там тачка, что ли, ездила постоянно, в принципе, в этом клипе. Но я прям что-то так четко запомнила его, отчетливо у меня запомнилось именно. По-моему, слабо, да, по-моему, так было. Что это именно Бамблбизи, я прям... Вот прям сразу туда отброс идет. Ну, когда первое какое-то мощное, сильное впечатление, да, оставляет что-то такое, отпечаток, то... Так, слава богу, есть. Так, ну помчали. Я прижу на макуху, химаш, тут трейбэк, срэм, вас приду, копыться по кругу. Лиманш, ведь никто так уверенный и быстро не ебал губки. Милаш, рэперы ведутся, как петухи на клаше, байтом тоже файт, там да, за барзда, каждый панч, мать жива. Открывай! Рэй-вай, острый сайз, гелебро, откисай. Рэпер Давид, как он, и мне знаком, этот сочный вайб, голуби на трэпе. Порву их, как кети, бласт-класс, твой ганг опять на бедро, без слоза, выбит, как леди, кто за них в ответе? Почему тут тёшки бафают эго на шкалерах, потом трясут бабками, я под каждый
памповые бит, ебанутый контужен, отрезу бабки, с ней пиздец, вы псы. Бежите с хаты, как утром сы, бежите так, что трещат русы, за паку циркищат, он сын, сибасов сын. Влечу на каждую из странных звезд, я так сбачу токена. Хапчик мертв, можешь больше не звать тиктокеном. Я извиняюсь, простите, парни, ведь видят боги. Я зря спиздил Васю с матерью Дани Милохина. Берега не под тайдодик, ты покойник среди олджи. Ты почуешь, как тревожит дождь под кожей, нож под кожей. Я ограблю целый мир, чтоб ты мерси просечь районы. В инстасамку заряди 9 сотен тысяч хуёв. Такой жопой, бегом набор на кастинг. Манекен сдан на пластик, парса поругадите ёба красе. И похороны ночь на трассе, вот так праздник. Восток опасен, восток отстал. Мы издох, идёшь в запасе. Это не пул, это толпом нас всех. Даю барсы, как моряков с маяка. Соседям классе твоя мать, у меня ждёт стояка. Сынок наказан, даю классаку на каждый квадратик, где есть гаязовый, базовый. Пару раймы, пиранеру гроб заказаны. Барикам с турбо, стой, кумер, слаб. Ну-ка, руки зал. Барикам с турбо, изо, морбит здесь. Трэпа собьёт спеть. Если панчвайн, то чудеса, их судьба унесла. He wanna clash, I'm gonna face. He wanna waste. Враг под топор, enemy chat. Чёрт так черти, enemy chat. Всех раз, enemy, enemy, enemy. Враги пищат, нам их не жаль. Всех врат, enemy, enemy, enemy. Мятки быстрю, enemy shot. Враг под топор, enemy chat. Чёрток черти, enemy chat. Всех врат, enemy, enemy, enemy. Мятки быстрю, enemy shot. Враги пищат, нам их не жаль. Всех врат, enemy, enemy, enemy. Мятки быстрю, enemy shot. С берега летят ракеты в твой дом, сын. Переведешь фонарьки на рост. Все демоны видать вернет пол. Как мне это вообще? Я тебя накоцал, будто рекрест. Как окси, пиздец, а токсик, как дотер. Как озик, как они, окси, бич. Русский рэпер, петушара, закрой хава лифте. Вспомнил слово мандам лишь, когда дрил образ чартами. И с корешами по Англии четко чапали. Но подошли негры с дорог, и вот уже моча бежит. Пора начать уже вас отстреливать. Залпы с неба, бакс, это кошмар, это блядский демон. Переведи бой, никто воды не зачитает. Твой мозг пикадерит тело вновь болями савским пеклом. Родовый завет даже не пересохнет. Он его машет членом, мертвый фул. Я еле восстал так, что теперь вам верит Москва. Перед тобой два неба на масках. Хох, не будет нас, велел склад. Хуйген блю, я спад. Крик кринжа, весь их восток раз. Бью, взорвал, ты надел на девка. С ним отчет, не позволь свой град. Мы не манимать пули план, вперед, прям вперед. Это не фонд, это разъем, заказ, ёб. Киллера на деле поливаем, пока есть хуя. Слов и каждый пьет, это миль, фак, ёб. Фак, ёб, элементы бью за разъем. Мы дадим разъем, по дропе разъем. По квакет и стер позер. Попадали черти на пол, сноп, легенда, как жетик. Съебать потрясу с тобой, таких секов ты явно не ловил. Пусто слов, один батчер рез у гузлов, сломо. Грязный рэм, это зло, грязный луи зло. Бог, это музло, для меня спорт будет газбом. Если мы навалим только как бом. Враг под топор, enemy chat. Чертах черти, enemy chat. Всех раз, enemy, enemy, enemy. Меткий выстрел, enemy chat. Fuck you. Враги пищат, нам их не жаль. Всех врат, enemy, enemy, enemy. Меткий выстрел, enemy shot. Враг под топор, enemy chat. Чертах черти, enemy chat. Всех раз, enemy, enemy, enemy. Меткий выстрел, enemy chat. Fuck you. Враги пищат, нам их не жаль. Всех врат, enemy, enemy, enemy. Меткий выстрел, enemy shot. Enemy, enemy chop, enemy chop, enemy shot. Enemy, enemy chop, enemy jump, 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 enemy shot. Всё? За сколько? За 3 с чем-то, да? Ну, почти 4 минуты. Слушайте, 4 минуты, как всегда, просто, я не знаю, не то, что отрываются пятки, отваливаются даже все подмышки у всех, мне кажется. Я не понимаю, как просто, как такое вообще можно вытворять ртом, простите. Вот чтобы так... Я не знаю, господи, все вот эти невероятные скороговорки делать. Просто 5 куплетов, казалось бы, да? Обычно 5 куплетов, это минут на 7. Обычно растягивается со всякими инструменталами. А тут просто... В какой-то момент, конечно, тебе кажется, что что-то где-то заживало. И причем не там, а у тебя. В какой-то момент ты перестаешь уже вообще терять, точнее, ты теряешь связь с реальностью, и ты такой, чё, блин? Ох. Но я была в какой-то момент, было, утвердилась в своих мыслях, что Рэм, конечно, здесь покруче, чем Райбах. Но потом этот чувак все-таки поднаверстал. Вот в четвертом и в пятом. Нет, пятый это не его, да?
четвертом куплете чуть поднаверстал он здесь, потому что до этого, да, вот третий куплет, думаю, блин, ну вот как бы Рэм там рвет вообще, не знаю, языки себе и всем. Вот. А он как бы такой, ну, ровненько по сравнению, да, потому что если ты слышишь, сразу друг за другом идут. Ритмика сразу снижается. Ну, нифига. Ну, я согласна, Эдарчик, с тобой. Как бы чуть-чуть от него что-то все равно до конца не хватило, потому что, ну, как, может, мы Рэма еще заслушали все-таки. Созвучные, да, гармонично сложились здесь они оба. Хороши, ничего не хочу сказать. То есть, не знаю, кто под кого подтерся, или они просто... Или вот Райбах, этот, у него сам по себе такой голос, ну, между собой похожи. То есть, звучит-то очень все органично. Не филигранно, органично, да. Но все-таки, как бы по мне, он послабее здесь чуть-чуть. Как будто, знаете, вот Рэм вперед такой, давай, давай, бро, давай, догоняй. Сейчас догоню, подожди. И пытается как будто не отстать. Вот такое ощущение. Поэтому, но все равно это очень звучит круто. Очень круто. Поэтому... Я добавила уже? Или не добавила? Я что? Я добавила куда-нибудь? Что я вообще слушала? Господи, в каком альбоме я слушала? Вот. Так что... А девушек из экскорта, смотри, как вы так вытворяете ртом, да? У них, наверное, тест-драйв есть даже на этот счет. Сейчас, секундочку.